Здравствуйте, мои дорогие телезрители! В эфире очень развлекательная и в меру познавательная программа «Кашалопы». И я ее ведущая София Ахназарова. Друзья, спешу вам сообщить, что зима – это уже вчерашний день. Сегодня в моде весна. В моде теперь туфли вместо ботинок. В моде яркое, теплое солнце. В моде цветы, теплые лужи, ожидание лета. В моде красивые платья. В моде сама мода. Как я люблю весну! Встаю утром, а за моим окном поют птички. Класс! Иду по улице и пахнет весной. Супер! А кстати, чем пахнет весна? Наверное, морем. А вы как думаете? Наверное, цветами. Хорошим настроением. Свежестью. Всегда была весна. София, ну ты же знаешь, не бывает так, чтобы всегда была весна. Но если это невозможно, пусть тогда в моде будет просто веселая песня. В роще пел соловушка там вдали песенку о счастье и о любви. Песенка знакомая и мотив простой. Ой-ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. Песенка знакомая и мотив простой. Ой-ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. Ой, губы твои алые, брови дугой, век бы целовала бы, милый дорогой. Только на свидание не ходи с другой. Ой-ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. Только на свидание не ходи с другой. Ой-ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. И я умею чуточку колдовать, цепи мои крепкие тебе не разорвать. С чарами не справишься, век ты будешь мой.
влюбишься. Ой-ой-ой-ой. А сейчас рубрика «Знаете ли вы?». Взрослые говорят, что весна – это не просто время года, это состояние души. Что весной даже сапог сапогу шепчет на ушко что-то нежное. Говорят, что эта весна будет самой яркой и лучшей. Вы даже не знаете, что на улице еще весна, а у меня в наушниках песня про лето. Ich bin ein Gummibär, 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 ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Gummibär. Ich bin ein Gummibär, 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 ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Einmal darfst du beißen und schmatzen darfst du auch. Wir haben keine Haare und sind immer Gummi super drauf. Друзья, а вы не забыли? В моде весна. Скорее одевайтесь модно и выходите на улицу. Сумочка, шляпка, пиджак, вроде бы просто пустяк, а вместе шарман, шарман, шарман. Каждый сезон от кутюр новых мы ждем авантюр. Их сладок дурман. Прежних столетий черты, тысячу тайн красоты. Их помнишь, помнишь, помнишь лишь ты. Мода, электричество, мода, грации и стиля торжество. Мода, электричество, мода, людям. Я с вами прощаюсь и желаю весеннего настроения. Пока! Кстати, чем пахнет весна? Наверное, морем. Давай, ой, ну если это невозможно. А сейчас рубрика «Знаете ли вы?». Что? Все, я понял. Что весной даже сапог сапогу на ушко что? Что? Что весной даже сапог сапогу что-то шепчет на ушко что-то нежное. Мамы нам спели.